Зранку дитячий гомін, музика і танці в одному з дворів по вулиці Димитрова стали вісниками радісної події у дітей, які тут проживають. Відтепер є новий дитячий майданчик. А у ролі доброго діда мороза В'ячеслав Задорожний, який прислухався до прохання батьків цього мікрорайону і здійснив мрію малечі. Конечно, в першу чергу, хочеться поблагодарити тих людей, які за такий короткий проміжуток часу сумілі установити оборудовання. І несмотря на те, що місяць зимній на дворі. Тем не менее, мы посчитали нужным, что к Новому году, как раз вот на ваши каникулы, открыть эту детскую площадку. Скажу, что эта детская площадка построена за счет государственных средств, за государственного бюджета. При поддержке президента Украины выделены дополнительные средства на социально-экономическое развитие Днепропетровской области в сумме 36 миллионов. И на 33-й избирательный округ выделено 3 миллиона. Вот за счет этих средств мы частично установили площадки, приобрели медицинское оборудование, утепляем школы, детские дошкольные учреждения. То есть мы делаем и решаем те вопросы, которые прозвучали перед предвыборной кампании. Я давал обещания и сегодня хочу вот вам отчитаться о том, что очередная детская площадка по инициативе района здесь установлена. Что хочется сказать в преддверии Нового года, что вы, детки, ну, имели возможность не только хорошо учиться, но и хорошо отдыхать, чтобы территория была, была устроена, чтобы вы были все здоровы, хорошо учились, хорошо отдохнули и сделали все, чтобы прославить Дзержинский район, город Кривой Рог, и Днепропетровскую область. Поэтому с наступающим Новым годом, с Рождеством Христовым и удачи вам всем! До 20 уже існуючих у Дзержинскому районе дитячих майданчиков за последние дни додалось еще три новых кривляться району, споделяется, что дали буде. У нас на территории Дзержинского района есть депутат Верховного Совета Украины Вячеслав Задорожник, у которого очень активная жизненная позиция. Он знает проблемы района, знает, как их решать. И благодаря вот такой его жизненной позиции. За период с апреля месяца по сегодняшний день на территории Зажинского района создано и установлено вот таких вот площадок 23 штуки. Поэтому я ему очень благодарен, благодарен от себя лично, благодарен от всех депутатов Зажинского районного совета. И я уверен, что благодарен в том числе и от вас всех. С Новым годом и всего самого-самого хорошего. Літні мешканці розповіли нам був час, коли у їхньому дворі не лунав дитячий гомін. А так серед людей не має бути, стверджують вони. Тож від сьогодні цим маленьким гучномовцям раді всі. Насока я кадевіжу діти, займаються, катаються, вони і грають в теніс конце концов. Поняті спасіба за тлічі від от нас взрослих, діти ще мріють. Ця площадка стала э, ще одна реалізована їх мрія. Схоже, що і на цей майданчик не менше дітвори очікували батьки, які живуть на вулиці Перекопській, що у центральному міському районі. Щоб він тут з'явився, дорослі доклали чимало зусиль. На цьому місці стояли руїни. Тепер різнокольорові гойдалки, гірки, драбинки, павучки. Відізвалося ну десь 10 чоловік, і вони вийшли своїми зусиллями, допомагали прибрати гілля, розгортати пісок, встановлю каміння. Прибирали цей майданчик. Потрібен буде людям. їхня допомога была просто... Ей не можно недооценить. Это не все, что сделано. Тут еще надо будет и травку посеять, и клумбочки сделать. Это все для наших детей. И еще огромная просьба. Те, кто приходят здесь гулять, сидеть, посиделки, мусор, пожалуйста, не оставляйте здесь. Будьте людьми. Спасибо за площадку. Очень красивая. Очень красивая. У меня будет весело играть. Я буду приходить сюда целый день. Сегодня жители Центрального городского района получили новую детскую площадку. Этот подарок организован за дорожным Вячеславом Казимировичем. Партия регионов давным-давно приветствует, организовывает праздники для детей, поздравляет с Новым годом, организовывают программы. Дед Мороз шагает по планете. Поэтому хотелось бы, конечно, в этом году пожелать детям оптимизма, пожелать счастья, здоровья. Три мільйона гривень виділені з державного бюджету 33-му виборчому округу, до якого входять Дзержинський, Центральноміський міський і частково Саксаганський та Інгулецький райони, були витрачені ще й на придбання медичного обладнання для однієї з лікарень, енергозберігаючих вікон для двох шкіл і стілько вже дитсадків. Закуплено також два комп'ютерні класи для навчальних закладів округу.